Ребята, моя мама приготовила тортик с орешками. Я сама орешки посыпал. И, короче, смотрите. Ой, я забыл вилку взять. Сейчас. Цауба, вилка. Та-да! Вот вилка. Настоящая вилка. Сейчас я попробую сделать первый вкус. Так уже втыкаю. Вкусно. Красное. Вкусно? Угу. Очень. Гущенка. Гущенка? Угу. Лайк? Не вижу лайк. Все? Угу. Всем доброе утро. Сегодня у нас 1 февраля. И последний месяц зимы у нас начался, с чем я вас и поздравляю. Я развела себе здесь витамины. Артамол. Вот такая вот у меня на 7 дней вот такие вот ампулки. Это нам на работе, на Вайнах предлагали. В общем, привезли целую коробку, сказали, кому надо. От этой фирмы гратис, бесплатно витаминки. Кто хотите, берите. Вот, я подумала, ну, если гратис, хотя они мне на желудке в последнее время что-то... В прошлом году я их с удовольствием принимала, в этом году что-то взяла парочку попробовать, и они мне тяжело на желудок как-то ложатся. Не знаю, вот выпью их и чувствую, как будто камень съела. Короче, то вот эти вот витаминки относятся... Ой, относятся к этой ампулке еще, которую я развела с водой. И вот это вот маленькое, это у меня амброксол. Кто знает, что такое амброксол, тот знает, что такое амброксол. Короче, это от кашля, потому что у меня последние 4 дня очень сильный сухой кашель был. Слава богу, без температуры. Я, тем не менее, ходила на работу. И вот со вчерашнего дня я начала принимать вот этот амброксол. И у меня стало сегодня, посмотрим, как будет в течение дня. Сейчас, в общем, кашель начался помягче, откашливается. Поэтому, надеюсь, скоро пройдет этот кашель. Очень такой тяжело, когда целый день кашляешь, голова под вечер болит. Витаминки выпила, сейчас буду завтракать. И здесь у меня чаек уже запаривается травяной. Так, ну что, меня кто-то спрашивал, что мы привозим с собой с Польши показать. В этот раз мы не так уж много с собой чего привезли. В общем, вот такие вот грибочки, печеньки. Вот эта сама печенька, она похожа на зоологическое, есть такое в русском магазине печенье. И вот эта вот шапочка, это банановая, вкусом шоколад, это клубничная. Есть просто темный шоколад, светлый шоколад, молочный шоколад. Вот, в общем, Косте вот эти вот печеньки очень нравятся. Ну, и они такие, как семечки с чаем. Маленькие, и если начнешь есть, невозможно оторваться. Вкусненькие. Заканчивается, вот у нас здесь целый килограмм этих грибочков был. Заканчивается. Также вот такие вот конфеты, целый пакет купили здесь. В общем, они такие желейно-мармеладные. Но желейно-мармеладные, ну, я ожидала что-то, знаете, что они будут помягче как-то. Вот. 3 вкуса здесь: вишня, лимон и апельсин. И еще целый пакет вот таких вот конфеток, они повкуснее уже. С орешком внутри. Тоже килограмм, в общем, здесь. Так вот они выглядят. И таких конфет там тьма тьмущая. Выбирай, не хочу. В общем, разные сорта. Ну, а тут я уже на работе. Просто хотела вам показать, какой пирог коллега испекла. Шоколадный пирог. У нее был день рождения. Люди не парятся. Вот так вот фольгу завернула. Принесла шоколадную лепеху такую. А я старалась, пекла торт. Переживала, когда коржи неровные. Ну, а тут мы уже закупились, и хочу быстро пробежаться по продуктам, показать, что мы купили из еды, потому что самой нравятся такие обзоры. Мне лично нравится смотреть, что другие люди покупают, что едят, поэтому вставляю такие отрывки в свое видео. Взяли паштет, взяли вот такой вот козий сыр в масле, йогурт очень вкусный от этой фирмы, айсберг салат, кальраби 2 штучки, нектариновый сок или персик.
Вот такой вот небольшой кусочек имбиря, целых 36 центов вытянул. Ромашковый чай, который я пью по утрам, такие блинчики, буррата. Здесь, по-моему, 5 штук, если я не ошибаюсь, такие маленькие. Помидорки, колбаса на завтрак разных сортов, колбаска, орешки и сухофрукты. Нравятся мне такие перекусы. И взяла себе вот такой вот сахарозаменитель. Намазка на хлеб с черным перцем. Еще колбаска. Костина любимая колбаска. Сосисочки детские, шоколадки, сыр. Очень вкусный сыр вот таким вот куском. Колбаса разных видов опять. Короче, очень много колбасы. Салями взяли вот такую вот вяленую. Булочки на завтрак темные. И в Ангиботе был по скидке вот такой вот намазка на хлеб. Очень мне они нравятся. Не могу перестать их есть. Знаю, что не очень они полезные, но суши. Еще суши. Таких вот 2 тортика, рулета, селедка, вкусняшки, сладкие, оливки. Что еще мы взяли? Орешки в баночках. Хорошо у нас всегда идут, на выходных быстро уходят. Кориандр и руккола. Всем доброе утро. Вот так я вчера припарковалась рядом со смартиком. Так, сегодня у нас воскресенье, и у нас дома закончился хлеб. Закончились булочки, короче, все закончилось. Как-то мы вчера закупались и не подрасчитали, что хлеб нужен еще. Купили булочки, но они уже сегодня закончились. Поэтому я сейчас еду в Бекерай. В один-единственный Бекерай, который открыт у нас здесь неподалеку. Магазины все по воскресеньям закрыты. До сих пор не понимаю, уже столько лет живу в Германии. И всегда мне казалось, что наступит такой момент, когда магазины, ну хотя бы продуктовые. Там я уже про другие там молчу, где одежда, где игрушки какие-то. Хотя бы продуктовые магазины, чтобы по воскресеньям были открыты. Я всегда надеялась, что это когда-то произойдет. Но уже столько лет, и по воскресеньям все закрыто. Есть, конечно, магазинчики, но они где-то в центре, до них далеко ехать, далеко добираться, и это, конечно же, неудобно. В общем, не знаю, для меня воскресенье идеальный день, чтобы сходить на шопинг, закупить продукты. По-моему, воскресенье это самый идеальный день. И я думаю, не только для меня, для многих людей бы было это очень удобно, но вот не будет, видимо, такого продвижения в Германии, не видать нам. Приехала, вот оно, наше спасение по воскресеньям. Когда кончается хлеб. Бекерай. На самом деле я здесь первый раз. Сейчас пойдем посмотрим, что там продают.
Тут и хлеб сразу пекут. Тут так вкусно хлебушком пахнет, вы не представляете. Там развозят, тут пекут, тут продают. Движение, конечно, здесь все за свежим хлебом едут. Смотрите, сколько машин. И все едут, едут и едут без конца. Сейчас покажу, что я купила. В общем, из сумки специально достала, чтобы вам показать. Короче, вот такой вот белый хлеб купила. Булочки на завтрак. 6 штук, они еще тепленькие, свежие, так пахнут. Не удержалась и купила вот такой вот кейзе-кухен с мандаринами. О, это мой любимый сорт. С мандаринками. Вот такой вот кухен, свежий, тоже теплый еще. Хлеб вот такой вот с морковкой и с семечками, что ли, он. И для Константина вот такие вот 2 пончика, 2 доната. Они внутри с начинкой. Он их любит, именно этот сорт. Самый любимый. Вот. Сейчас поеду домой. Хотелось кофе свежего и вот такой вот кусочек тортика, пирога вот этого. Сейчас домой приеду, так и сделаю. У нас сегодня на улице так тепло, хотя пасмурно и ветерок, но ветер теплый. И настолько тепло, приятно на улице, даже весной пахнет. И еще что я заметила, не только весной пахнет, а день стал длиннее. И это не может не радовать, потому что, например, раньше, когда я Костю в садик отвозила, выходила, шла к машине, то есть перед работой было еще темно, а сейчас уже светло. То есть день прибавляется, и наконец-то из этого темного царства потихонечку мы выходим. Скоро будет больше света, больше солнца, и весна, тепло, и больше зелени. Это радует. Пережили практически мы эту зиму, чуть-чуть еще осталось. Вот, я под конец зимы, ну как под конец зимы, еще весь февраль, конечно, впереди, я по голосу, наверное, вы уже слышите, я немножко простыла. В общем, не то чтобы простыла, а ко мне привязался какой-то кашель. И вот уже неделю, это в субботу прошлую началось, и вот уже неделю я с кашлем. Сначала он был очень сухой. И вот тяжело, когда сухой кашель, очень это выматывает, голова болела под вечер очень сильно. На больничный я не пошла, естественно, как-то неудобно. Такая ситуация, когда у меня была неделя отпуска, и тут я вышла первую неделю, и снова уйду на больничный, как-то вот, не знаю, совесть мне не позволила, поэтому с кашлем ходила на работу. Последние вот 2 дня он начал немножко помягче становиться, кашель, но все равно еще не совсем ушел. То есть мучилась неделю. Откуда этот кашель, не знаю, ни температуры, ничего, просто кашель. Няма-няма. Сейчас будет вкусненько. Да. Константина. Подача, как в ресторане. Ну. А это мой обед. Полезный, вкусный и красивый. Так, у нас уже понедельник. И время сейчас 5 час вечера. Я уже отработала. И у нас на работе недавно делали фотографию. Ну, все коллеги вместе, в общем, для странички в интернете. И вот прошло уже недели 2, как сегодня. Наконец-то ее обновили, поставили. И мне так понравилось, какие она не получилась. Короче, очень прикольная фотография. Даже себе ее на телефон сохранила. Но сейчас вообще не об этом хотела поговорить. Я сейчас делаю ужин. Да, занялась я тут ужином, а потом пойду на спорт. Значит, на ужин у нас будет, вот тут есть индейка, кусок мяса индейки. Сейчас я его разрежу. Картошка будет. И вот здесь вот в холодильнике были, в морозильнике, вернее, были замороженные овощи, какой-то под какие-то итальянский стиль, короче, овощей. Так стояло на упаковке. Я, если честно, в магазине даже не обратила сильно внимания. Нужны были замороженные овощи просто.
Я смотрю, тут помидоры и вот эта оливка, что ли, здесь. Ну, короче, будет немного замороженных овощей и приправа вот такая вот для картошки. В общем, вот такой вот ужин у нас сегодня будет. Ну что, приступим. Что, вот как-то вот так вот получается. Сейчас это все в духовку отправлю минут на 40-50 и все, думаю, будет вкусно. Мясо, овощи, картошечка, что может быть тут невкусно. В конце видео Константин хочет еще рассказать, какая тема у него доклада в садике сегодня. Эскимосы. Да, тема доклада эскимосы. И что ты про них рассказывал? Уже забыл. Ну как забыл? Ты же сегодня доклад Правда делал. забыл. Ну, тебя же костюм надевали-то. Ты с бубном ходил, мне Юля говорила. Это другой костюм. Костюм? Чукчи, нет? Сегодня просто мы учили. Я учил. Что учил? Тренировочка была небольшая. Эскимосы в каких домиках живут? В Игла и в Чумах. Так. Ребята, всем пока. До новых встреч на канале Морской Мурлик. Все, на этом сегодняшнее видео будем заканчивать. Всем пока-пока.